Экология – важная тема нашего времени. Чтобы серьезнее задуматься о самочувствии нашей планеты, существуют всевозможные мероприятия. Экодиктант – это ежегодная полезная акция. В ней может принять участие абсолютно любой человек. Для этого нужно будет зарегистрироваться на сайте, и вашему вниманию 25 вопросов по 12 темам. Отходы, заповедные территории, вода, флора и фауна, воздух, Арктика, климат, Байкал, лес, устойчивое развитие, энергетика, зеленые финансы. В этот раз так. Как думаешь, как ты написала экодиктант? Я думаю, что я написала экодиктант на 50-60 баллов из 100, потому что, чтобы написать на больше балл, нужно иметь знания по географии и экологии, выходящие за курс школьной программы, но моя пятерка по географии дает о себе знать, и, наверное, все-таки на половину баллов я написала. А вот есть ли возможность списать на этом экодиктанте? Я думаю, что возможность есть, потому что можно спокойно открыть другую вкладку в Гугле, и сайт не пишет того, что ты перешел на другую закладку. Но вообще за 25 минут нереально загуглить все 25 вопросов, но те, на которые ты не знаешь ответ, посмотреть можно. Акция проходит с 14 по 21 ноября на русском, английском и испанском языках. У вас еще есть время присоединиться и проверить свою экограмотность. Заодно узнаете, что важно знать, что нужно есть, из чего сшита одежда или насколько безопасен телевизор или холодильник, как грамотно сортировать и самим перерабатывать мусор, что означает маркировка на бытовой технике или почему нельзя жечь осенние листья. Влад, расскажи, пожалуйста, про вопросы экодиктанта. В экодиктанте было 25 вопросов. Мне запомнился лишь один о том, как влияют листья на почву. Я думаю, что они влияют тем, что листья во время зимы делают корни теплее. Для чего нужно писать экодиктант? Это очень актуально в наше время. Я думаю, что каждый должен понять, что наша планета загрязняется, и каждый должен что-то для этого сделать. А ты сам что для этого делаешь? Дома я сортирую мусор. Если кто-то на улице, например, выкинул бумажку не в мусорку, я подберу и выкину. Для меня это несложно. Тестовые задания помогают участнику не только показать знания по экологии, но и продемонстрировать широкий кругозор, начитанность и внимательность. На их выполнение дается 45 минут. Я тоже прошла этот тест, теперь вот жду сертификат с количеством баллов, чтобы пополнить свое портфолио. Традиционно диктант приурочен ко Всемирному дню вторичной переработки отходов. Свою экограмотность каждый сможет проверить. Анна Эсмонт, Рамазан Мусин, специально для Горы новостей.